Привет! Во-первых, я сразу забегу вперед и хочу сказать сразу, это нетипичный обзор с различных каналов, типа «Ой, посмотрите, у нее нет плюсов, ой, точнее минусов, и я себе хочу такую же, зуб даю». Нет, за обзор клавиатуры с 2021 года в 2022, к сожалению, мне никто не заплатил, хотя можно на посте и заплатить. Я очень долго выбирал себе новую клавиатуру, пересмотрел вообще все, затестил все в течение недели, юзал ее и хочу тебе рассказать, почему, по моему мнению, это лучшая клавиатура в 2022 году. Я так чувствую. У нее есть всего несколько конкурентов, и они разительно отличаются. Но для домашнего сетапа это лучшая клавиатура. Погнали! Итак, купил я ее в замену своей GIG GK61 на мега шумных синих свечах. Клавиатура из Галамарта. И, возможно, одной из лучших клавиатур, которых я юзал, это Logitech Craft, которую я зачем-то продал. Логично, что встает вопрос, а нахрена я это все меняю? Ну, во-первых, GIG логично, что она шумная, во-вторых, здесь 65, по-моему, процентов, и здесь стрелки вынесены вот сюда, какая-то замена, зажимать FN, и это вообще неудобно. А Logitech Craft, она сама по себе огроменная клавиатура для печати, и мне не сильно было удобно юзать ее так сказать, и в дороге, и дома. Хотелось что-то универсальное. Поэтому здесь у нас оптимальный размер, 75% клавиатура. Удобнее всего, потому что здесь есть стрелочки, здесь есть основные кнопки типа Backspace, Page Up, Page Down и так далее. И в отличие от TKO клавиатур, она занимает еще меньше места. Тут всего 30,5 сантиметров в ширину и всего 400 грамм. На 2 грамма, кстати, больше, чем в первой версии. Ну, конечно, во-вторых, я в нее влюбился просто потому, что в интернете огромное количество сетапов. Просто огромное количество сетапов с этой клавиатурой. Она везде выглядит красиво и стильно. И вписывается почти что в любой сетап. И чтобы помочь создать мне больше видео и сделать такие же красивые сетапы, а я тут как бы планирую, ты можешь мне поставить лайк и подписаться на канал. Это очень мне поможет. Твоя оценка самая главная моя мотивация. Спасибо. В общем, я ее купил, такой принес домой. Думаю, ага, сниму-ка я анпакинг. Несколько часов подготовки я начал снимать и понял, что здесь снимать нечего. Во-первых, все нахваливают коробку. Но коробка-то здесь обычная, вот тебе видно, нет? Да, вот она красиво переливается. Прикол в том, что у всех китайцев она такая же. Поэтому нахер коробку. А, нет, стоп. Если у тебя вот такая вот наклеечка, значит с завода клавиатура с кириллическими кейкапами. Комплект здесь интересней. Здесь в комплекте две инструкции. Одна классическая бумага, вторая у нас брошюрка. И если у тебя память хотя бы чуть-чуть лучше, чем у меня, тебе даже она не пригодится. Потому что здесь у нас что? Как управлять подсветкой, как сбросить настройки, как поменять раскладку клавиш, чтобы медиа клавиши работали, и как включить Bluetooth или переключиться в режим macOS. Все. Кстати, есть вот такой вот пластиковый чехол сверху, чтобы клавиши были в безопасности и беспыленности, так сказать. Интересное, классное и мега дешманское решение, но если у тебя какой-нибудь там кот или другая шерстистая скотина, которая любит лежать на клавиатуре или лазить по столу, это прям спасет ее внешний вид и может свою задницу пристроить, где будет ей удобно. Итак, в комплекте идут клавиши под macOS, они вот в таком вот стрёмном пакетике. Точнее, они идут под WinOS, чтобы клавиатуру
кастомизировать под Win, потому что изначально клавиатура под Mac, что странно. И еще в комплекте есть оранжевая клавиша Escape и подсветки, инструменты для замены кейкапов и свечей. И если его в комплекте нет, значит свечи менять нельзя. По свечам тут просто, они оптические, фирменные, с возможностью замены или без возможности замены, если у тебя там механика Gateron. Стабилизированы они просто отлично, ничего не люфтит, в отличие от той же Geek, например. Ход мега плавный и очень короткий. Тут как раз одно из главных отличий от второй версии. Тут свечи имеют другую конструкцию и ход меньше на 3,84%. Кейкап тоже низкого профиля, что типа даст прирост в играх. Но это не так. Дело в том, что latency или input lag тут аж 14 миллисекунд по проводу и до 24 миллисекунд без провода, то есть по Bluetooth. Поэтому какая разница, какие свечи, если такой огроменный лаг? И вообще в целом Bluetooth дает почти всегда 20 миллисекунд лага. Почти всегда. Но какие 14 миллисекунд по проводу, ребят? Та же Logitech Craft по своему стандартному данглу дает, дай бог, 10 миллисекунд с фирменным, то есть адаптером. А Logi G915 имеет без провода лаг в 1,5 секунды. И, кстати, к этой клавиатуре мы еще не раз вернемся, потому что это самый главный наш конкурент. Вообще, и это самый главный минус этой клавиатуры. Да, он находится что-то типа на уровне погрешности, но это все равно плохо. 5 миллисекунд это отлично, 5-10 миллисекунд это уже хорошо, а вот 10-15 миллисекунд это плохо. Но, как говорится, ничего хорошего, но и не ужасно. А 20 или 24 миллисекунды без провода это вообще хрен пойми что. Поэтому основной тип подключения у нас провод. И тут мы возвращаемся к комплектации. Ребят, вы провод не могли что ли положить получше? Что это за метровая проволока из Советского Союза, из советской алюминиевой проволоки? Положите витой кабель, как делают в кастомах, сделайте стиль. Или придумайте на крайне какую-нибудь альтернативу там, не знаю. Выход с USB-C посередине, тоже как-то могли бы сбоку сделать, я не знаю. Было бы эстетичнее и красивее, но чё бы и нет. А вот кабель говно. Благо у меня есть шуруповерт и перо, и я вообще могу вскрыть это все посередине, просверлив просто. Итак, основное подключение у нас кабель, но иметь возможность подключиться по Bluetooth, это же кайф. Во-первых, можно поиграть на диване у телека, как это я и делаю. А можно клавиатуру взять с собой. И в отличие от G915 с ее исполинскими 800 плюс грамм, тут всего 400 грамм. Кстати, ребята, еще говорят, что тут алюминиевый плейт и согнуть или поцарапать клавиатуру просто нереально, но я как бы и не планировал. А еще во второй версии появились вот эти вот ножки. Вот эти вот ножки, поэтому ее будет удобно взять с собой, что-нибудь попечатать на аутсорсе как хипстер или поделать дела вне дома. Ибо тут совместимость полная вообще с Mac, с iPad, с Android, тут даже переключатель стандартный есть на переключение на iPad и macOS, а верхний ряд можно использовать как медиа-клавиши. Регулировать яркость, регулировать звук, возвращаться к F1, F2 можно через специальные сочетания, написано в комментариях. Вообще вес хороший, поэтому 400 грамм это круто, но аккумулятор, естественно, всего 1500 мАч. Много это или нет? Ну, конечно, да, это маловато.
Без подсветки клавиатура проживет 100 часов, с подсветкой всего 30. Logitech Craft и G915, это клавиатуры с подсветкой, они живут примерно по 90 часов с включенной подсветкой. Это в 3 раза больше. Но опять же, там вес. А тут все компактно, все классно. Поэтому спорный пункт мне не зашло. Напиши, сколько оптимальное время работы от аккумулятора в комментариях. Раз речь зашла про подсветку, немного о ней. Она тут просто охренительная. Ровная, очень сбалансированная по яркости. Подсветка очень похожа на маковскую. В отличие от того же Geek 61, она не дает ослепляющей китайщиной, а вызывает чувство дорогой вещи. Все сделано сразу видно командой инженеров или инженеров. Качество подсветки очень понравится, но вот яркость ее надо смотреть глазами, чтобы оценить, потому что реально большому пласту аудитории может не понравиться. Поэтому выглядит клавиатура на столе классно, но как она звучит? У меня здесь красные свечи, это классические свечи, линейные, они тихие, здесь нет тактильной отдачи, а всего 8 свечей разных типов, все разные по нажатию, так и по отклику. Подробнее в комментариях. А пока слушаем и сравниваем с другими клавиатурами. Например, Франкенштейном из Галамарта. Макбуком. И китайским гиком на Гатеронах. Ну не песня ли? А последнее, так сказать, на десерт. Встроенную прошивку обновлять стоит только при необходимости. Это не я сказал, а разработчики в брошюрке, а приложение для подсветки, настройки, так сказать, подсветки и всяких там макросов нету. Ребят, вы собрали 680 тысяч долларов на Кикстартере на свои клавиатуры. Вы продаете их по 100 президентов американских во всем мире. И у вас нет своего приложения. За такие деньги, наверное, можно уже приложение на Android выпустить. Но правда брошюрка говорит, что она в разработке. Неохотно, но верим. По аксессуарам, конечно, хочется фирменную деревянную подставку под запястье. Но пока я напечатал на 3D принтере неплохие подставки под запястье. Юзабельно, вроде даже как бы не вау, но вроде и даже вау. Итак, что мы имеем в сумме? Клавиатура из себя представляет нереальное стильное решение для ПК. С какими-то там ретро-мотивами, там, с двойной расцветкой. Не стареющая классика, я бы сказал. Минималистичная. Мало места занимает. Ну что еще нужно? Она может заменить и клавиатуру для печати, и игровую, и портативную в дороге, потому что 3 режима подключения. Очень классно. Если ты хипстер, возьми ее с собой куда-нибудь в кафешку. И если ты геймер, можешь поиграть в нее. Да, для соревновательных режимов здесь как бы не очень. Но по локальной сети-то точно не пойдет. А вот если покатать в Warzone с нашим топпингом или после работы покайфовать в однопользовательских играх, ну, она создана для этого. Низкопрофильные кейкапы разных цветов найти, я думаю, не сложно. Но, правда, кастомных пока что маловато. В перспективе, я думаю, будут появляться и будет их все больше и больше. K3 создан для ультимативных стильных сетапов со всеми плюсами и минусами. Это самая стильная клавиатура и самая удобная, которую я юзал. Я тут, кстати, свой рабочий стол скоро переделаю, поэтому подписывайся, чтобы увидеть результат. А насчет этой клавиатуры и ее ближайших, так сказать, конкурентов, я считаю, что в первую очередь это Logitech G915 и Hasman от Razer. Logitech мне очень зашла. Кстати, еще какая-то Corsair есть, TKL, там за 30 тысяч. Самая главная проблема этих клавиатур — это их цена. И я не считаю, что за клавиатуру надо отдать 30 тысяч. Поэтому я считаю, что цена в 10 тысяч
Это тоже аргумент для этой клавиатуры. Поэтому сочетание всех характеристик и цены — это мой самый основной выбор. И я считаю, что это лучшая клавиатура в 2022. А мы с тобой прощаемся. До новых встреч. Пока. И опять же спасибо, что досмотрел мой видос до конца.